Салам алейкум, хурматли милләттәштәр. Хаумагы дуттар. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. В истории есть примеры, когда горстка храбрецов, которые свято верят в то, что они делают, ценой своей жизни спасают свои государства, свои народы от порабощения, добиваются свободы для своих народов. Яркий пример тому: 300 спартанцев во главе с царем Леонидом ценой своей жизни остановили огромную армию персов. Они знали, что они идут на смерть, но они стояли до конца. Тем самым дав возможность, дав время остальным спартанцам собраться армией. И в итоге независимость Спарты произошла. Они смогли этого добиться. Другая история, это ближе уже к нам, в наше время, когда 82 храбреца во главе с Фиделем Кастро высадились на остров Кубу и начали вести боевые действия против режима Батисты. Их всего было 82 человека, но они свято верили в то, что они делали. Они понимали прекрасно, что, возможно, они умрут, но они шли на это, потому что они знали, что они воюют за свободу своего народа, за свободу своего государства. Постепенно, ведя боевые действия, нанося урон правительственным войскам, они завоевали доверие своего народа. Народ их стал поддерживать, помогал им во всем, подкармливал их, вливался в их ряды, армия росла. И вот буквально в ближайшие год-два Фидель Кастро победил, а режим Батисты пал. Начиналось все, как я сказал, 82 человека. Горстка храбрецов. На сегодняшний момент в Республике Башкортостан, в этой тупой войне, тупой, глупой, безумной абсолютно войне России против Украины, из Республики Башкортостан погибло 6 тысяч человек. Более 6 тысяч уже. Плюс еще 3 тысячи примерно без вести пропавших. Ну, остановимся на цифре 6 тысяч. Если разделить по процентному соотношению, это примерно, грубо говоря, это примерно 2000 русских, 2000 башкир, 2000 татар. 2000 башкир умерли за что? За то, чтобы Республика Башкортостан стала сегодня сырьевой колонией, где олигархи правят во главе с тупым, кровожадным Хабировым. Потому что вот если посмотреть на, как я сказал недавно, примеры режима Батисты и режим сегодняшнего Хабирова, они абсолютно ничем не отличаются. Я не очень хорошо отношусь к коммунистам, я знаю, что Фидель Кастро был коммунистом, но режим Батисты был нисколько не лучше позднего коммунизма, коммунистов вообще Советского Союза. Режим Батисты это был коррумпированный режим, где управляли всем олигархи, где во главе сидели министры, преступники, воры, которые взяточники и так далее, где был режим, скажем, подавления любого, скажем так, свободного волеизъявления, где сажали людей за свободу слова, пытали, убивали и так далее. Тюрьмы были переполнены. Что у нас на сегодняшний момент с режимом Хабирова? Абсолютно то же самое. Во главе нашей республики сидит гауляйтер Хабиров, которого поставил Путин. Человек полностью некомпетентен. Республику довел, можно сказать, до ручки. Экономика находится в худшем положении. Какой может быть? Закредитованная республика, вся в долгах. В республике проходят репрессии, сажают всех подряд, убивают, пытают. Все наши природные ресурсы расхищаются. Чем он отличается от режима Батисты? Абсолютно ничем. Точно такой же
режим, тупой, жадный режим. Так вот, те 2000 башкир из 6000, которые умерли за этот режим, за режим Путина, если брать в общем, потому что ничем режим Хабирова не отличается от режима Путина. Это производное одно от другого. Потому что в общей стране, по всей России абсолютно то же самое идет. Воровство, коррупция, репрессии и так далее. Так вот, башкиры умерли за этот режим, чтобы этот режим процветал и продолжал дальше грабить народ, сажать людей, уничтожать наши природные ресурсы, уничтожать наши права. За это башкиры умерли. Или за то, что в Республике Башкортостан сегодня не осталось башкирского языка. Все школы переведены на русский язык обучения. Кстати, когда оккупационные российские войска захватили территорию Украины, они там все школы на сегодняшний момент перевели на русский язык обучения. И вот за это воюют башкиры. В то время как у них в Республике Башкортостан то же самое происходит. Все школы перевели на русский язык обучения еще раньше даже. За это башкиры умирают. За то, что у нас десятками людей сажают просто за то, что они вышли на улицу поддержать своего земляка. За это, что ли, умерли эти 2000 башкир? Или за то, что у нас сегодня олигархи скупили все предприятия и сегодня планомерно уничтожают нашу природу? За это умерли башкиры? За что вообще? Не лучше ли было бы, если бы башкиры, вот эти 2000 башкир, а также татары, у которых абсолютно то же самое происходит с языком, с культурой, с их правами, и в самом Татарстане тоже. Не лучше ли было бы, если бы эти башкиры и татары, вместо того, чтобы идти воевать за Путина, за Хабирова, подняли бы оружие против власти и воевали бы за независимость Башкортостана, за независимость Татарстана? Я уверен, что если бы 2000 башкир, 2000 татар в Республике Башкортостан взяли бы оружие и захватили бы власть, чтобы сделать Башкортостан независимым государством, все получилось бы. 1000 человек в Уфу, 500 человек в Стерлитамак, 200 человек в Нефтекамск, еще по 100 человек в остальных городах и районах. Все, вся республика наша была бы. Но они, к сожалению, выбрали умереть за то, чтобы этот режим, тухлый режим, продолжал здесь быть. Чтобы наши башкиры и татары продолжали быть второсортными людьми. За то, чтобы у нас в Республике Башкортостан, как и в Республике Татарстан, ходили русские марши, крестные ходы, где кричат «Россия для русских», где запрещают строительство мечетей, а православные храмы, наоборот, с каждым разом все увеличиваются и увеличиваются, где кресты ставят на каждой горе, а потом говорят, что это наша земля, переименовывают наши башкирские названия. Как Кахарман-Кая переименовали в 12 апостолов. Вот за это башкиры умирают на сегодняшний момент. Нам достаточно небольшую горстку, пожалуйста, как я привел пример, 82 человека у Фиделя Кастро. Небольшая горстка самоотверженных, идейных, духом сильных башкир, татар, готовых в случае чего умереть за свои идеи, за свои идеалы, за то, чтобы Башкортостан стал независимым государством. Этого достаточно, чтобы снести режим Хабирова. А народ, население поддержит. Ну, возможно, русские, большая часть русских и не поддержит, но какая-то часть русских точно поддержит. Башкиры и татары будут за то, чтобы Башкортостан стал независимым государством. Потом пойдет цепочка. Татарстан, Чувашия и так далее. Но для этого, для того, чтобы все это осуществилось, чтобы все это произошло, нужно, чтобы в каждом
башкорте, в каждом татаре в голове сидела идея о том, чтобы Башкортостан, о том, чтобы Татарстан стали независимыми государствами. Сегодня те башкиры и те татары, которые воюют в рядах российских вооруженных сил в Украине, они должны понимать, что сегодня они воюют против своего народа, против будущего своего народа, против будущего своих детей, лишая этого будущего, делая их манкуртами. Возможно, их дети еще не родились у многих, у тех молодых, которые воюют там. Возможно, они родятся когда-то, но кем они вырастут? Они вырастут манкуртами, потому что историю сегодня башкирскую не изучают. В ней не рассказывают, как наши башкиры в прошлом жили, кто наши национальные герои, за что они боролись и умирали. Сегодняшняя история рассказывает, в российских учебниках рассказывает о том, что русские пришли на эти земли, на наши башкирские, и нас всему научили, нам все дали, и вот мы такие башкиры должны быть благодарны по сегодняшний день. Хотя русские источники описывают, исторические источники описывают, что в 16 веке, в начале 17 века, самый бедный башкир имел 40 лошадей. Самый бедный башкир. Я напомню, что одновременно, вот в это же время, у русских вовсю было крепостное право. Их продавали как скот на базаре, на рынке. Их проигрывали в карты, их меняли на лошадей, вот этих крепостных, меняли на породистых собак, разлучали мать с дочкой, допустим, или с сыном абсолютно по разным там хозяевам продавали. Использовали молодых девушек в качестве невольниц, наложниц. Вот в то время русский народ что из себя представлял. Башкиры были свободный народ, абсолютно. Свободный народ, который не знал, что такое крепостное право или рабство. Это был богатый, сильный, свободный народ, у которого была своя письменность, тюрки. И множество литературы написано на этом языке. У нас были свои школы, медресе, практически в каждой деревне. У нас было свое духовенство, своя аристократия была. Бии, тарханы и так далее. Все у нас было. И говорить о том, что русские пришли, всему нас научили, это абсолютная ложь. Это искажение правды. И вот сегодня башкиры воюют и умирают вот за то, чтобы вот это все продолжалось. Чтобы наши дети учились по таким учебникам. Хотя, если мы станем независимым государством, все изменится. Все изменится в лучшую сторону сразу же. Потому что независимые государства живут для себя, для своих народов. Посмотрите, у нас есть яркие примеры тому. Посмотрите на наших братьев в Центральной Азии. Далеко не будем ходить, не будем идти в Балтийские страны. Давайте вот возьмем наших соседей, наших братьев, узбеков, кыргызов, казахов, азербайджанцев. Прекрасно развиваются, растут в численности, растет их язык, растет экономика. Их государства влились в семью цивилизованных стран. К ним приезжают послы, представители с разных стран западного мира. Заключают договоры. У них есть свои армии, которые сегодня развиваются. Все у них есть, все нормально. Хотя 50 лет еще назад многие сегодняшние независимые государства, бывшие постсоветские республики, по своему потенциалу уступали Башкортостану и Татарстану. В несколько раз. Тот же самый Кыргызстан. Он уступал по своему потенциалу башкирам, Башкортостану. Молдова та же самая. Но они сегодня все далеко уже ушли вперед нас. Почему? Потому что они независимые государства. Потому что они все доходы своего государства оставляют себе. И эти доходы идут в развитие государства. Посмотрите, в Казахстане запустили метро в Астане. Полностью автономно. Там нету того, кто управляет этим метро. Машинистов. Абсолютно нету.
новейшие технологии. А у нас в Башкортостане какое метро? У нас его никогда и не было. И еще никогда и не будет, пока мы будем в составе России. Потому что никогда не будет хватать денег. Потому что Россия всегда будет воевать с кем-то. Огромные деньги будет отправлять туда. Постоянно будет грабить нас. Постоянно будет у нас вытаскивать с нашей земли нефть, газ, золото, медь, мрамор, плетняк, малахит, яшму и так далее, и так далее. Вот для чего им нужна Республика Башкортостан. А также, чтобы отправлять наших мужчин воевать за интересы Москвы. Вот для чего мы им нужны. Но если мы станем независимым государством, мы будем жить для себя, для своих детей, для своих внуков, для своих правнуков, для будущего. Чтобы наши дети родились и выросли, и росли в независимых государствах. Вот сегодня 50% казахского населения – это молодежь, которая родилась уже при независимом Казахстане. Они не помнят, не знают, не то что не помнят, они не знают, что такое Советский Союз. Они не знают, что такое, когда Казахстан подчинен кому-то, Москве. Они этого не знают. И это же счастье жить в независимом государстве. И мы тоже можем так жить. Но сейчас, учитывая, что эта империя уже дошла до ручки, что она вот-вот ее трясет, у нас есть хороший для этого шанс и возможность. Нужно только, чтобы у каждого башкира, у каждого татара, чуваша, якута, марийца и так далее в голове сидела одна мысль – независимость. Независимость своих национальных государств, своих национальных республик. Независимость своих народов. Мы не обязаны подчиняться Москве. Мы не обязаны подчиняться русскому народу. У нас свой народ есть. У нас свои республики есть. У нас есть свой язык, своя культура, своя история. И мы имеем полное право жить независимо, жить свободно. Так вот, я призываю всех наших башкир, а также татар и других народов, которые сегодня воюют за интересы Путина, за интересы Минниханова, за интересы Хабирова, за интересы Айсена Николаева и так далее, чтобы мы, наконец, проснулись, вышли из этой российской матрицы и поняли, что мы можем жить, можем и должны жить независимо. И нужно переходить к борьбе. Сперва хотя бы здесь, в голове. Потом, когда наступит час X, когда этот режим начнет рушиться, уже мы перейдем к реальной борьбе. Возьмем власть в свои руки. Пока же каждый башкир, сидя дома, находясь на работе или еще где-то, в голове должен держать всегда одну и ту же мысль. Независимость. Независимость, независимость и еще раз независимость. Мы обязаны стать независимым государством. Мы обязаны стать свободным народом, свободными людьми. По-другому никак. Или мы исчезнем. Все, кто вам говорят, что мы не сможем стать независимыми, что у нас не получится, плюньте им в глаза, не слушайте их. Потому что одни смогли, я сказал уже, да, это вот бывшие народы бывшего СССР. Они смогли, и мы сможем. Мы ничем не хуже узбеков, мы ничем не хуже молдаван, мы ничем не хуже армян. Абсолютно, мы точно такие же. И все у нас получится, все мы сможем. И будет у нас отдельное свое независимое государство. Поэтому, братья, Тугандар, в голове держим идею независимости и работаем над тем, чтобы мы в итоге в нужный момент взяли власть в свои руки и стали свободными людьми. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите в комментариях, помогайте в продвижении моего канала. Хау